Пятилетняя Хадижа Даурбекова попала в детскую республиканскую клиническую больницу 26 января 2024 года. По словам врачей, у девочки были признаки химического отравления. В сети интернет распространялась неофициальная информация, что мать поила ребенка перекисью водорода. Состояние пациента ДРКБ оценивалось как тяжелое. Врачи не смогли спасти ребенка. На второй день после поступления 27 января девочка скончалась. Точная причина смерти и диагноз пока не установлены. В день поступления девочки в больницу в сети появилось видео, где мать грубо обращается со стонущим от боли ребенком. Это вызвало шквал осуждений и возмущений в обществе. По информации органов опеки, девочка поступила в ДРКБ 24 января с подозрением на ангину. Малолетнюю осмотрела врач Мадина Тутаева. Утром с подозрением на дизентерию ребенка направили в инфекционное отделение и РКБ, но диагноз не подтвердили. И 26-го Хадижа вновь поступила в детское республиканское отделение. Состояние при поступлении тяжелое, выявлен химический ожог пищевода и желудка. Все проведенные мероприятия оказались безуспешными. Менее чем через сутки девочка умерла. Ребенок поступил в нашу больницу с жалобами на рвоту геморрагическим отделением. На основании этого было тут же проведено в экстренном порядке ФГС. Диагноз установили. Мы вышли на связь с соседкой по палате матери девочки Мадины Даурбековой. Женщина заявляет, что мать плохо относилась к своим детям и сама делилась, что по совету некоторых людей давала девочке пить на протяжении 7 дней по полстакана неразбавленной перекиси водорода. Она лежала в приемном отделении на кушетке. Девочка чувствовала себя очень плохо. Когда я спросила эту мамашу, что с ней, она мне сказала, что она несколько раз дала ей перекись водорода, что ей кто-то посоветовал. Когда я спросила, она сказала, что им прописали лекарства. Я посмотрела эту бумажку, там было написано 3 названия. Один был метригил, облепиховое масло, второе и третье, я сейчас не помню. Потом я сказала этой мамаше: давай спустись и купить лекарства, я посижу за ребенком. На что она мне ответила: она сказала, что у нее денег нет. По словам экспертов, употребление перекиси водорода может привести к порокам сердца, дыхательной системы и дисфункции внутренних органов. Последствием могут стать серьезные проблемы со здоровьем и даже смерть. Насколько была ситуация тяжелая, серьезная? Что все эти изменения зашли слишком далеко. Было большое кровотечение, проводилась массивная терапия, замещалась кровопотеря, вводились препараты. Все делалось, как обычно в таких ситуациях, но ребенок не отреагировал. Но со слов органов опеки мать отрицает, что поила дочь перекисью водорода. Стало также известно, что девочка лежала в больнице еще с 3 по 19 января с двусторонней пневмонией. Потом начали появляться новые версии, что ребенка не долечили и ей стало плохо дома. Однако заместитель главврача ДРКБ подчеркнула, что ее выписали здоровой, и вновь заболеть и подхватить инфекцию можно даже за день. Далее мы пообщались с работниками отдела опеки администрации Назрани. В семье всего 5 детей. 4 девочки, 1 мальчик. Один из детей страдает синдромом Дауна. По отцу Иналовой пишут фамилию матери Даурбековой. Семья состоит на учете администрации Назрани и ПДН как неблагополучная с 2016 года. Причина, по словам работников опеки, несоответствующие антисанитарные условия проживания. По этой причине 3 детей определили в коррекционную школу, 1 в школу-интернат Назрани. Но сотрудники отмечают, что дети любят родителей и привязаны к ним. Дети любят маму, папу, очень привязаны к своим родителям. И родители их любят, но у каждого свое отношение. Да, мама, она чуть-чуть грубовата, конечно, отец очень мягкий. Детский омбудсмен Зарема Черкиева заявила, что не раз навещала семью девочки вместе с полицейскими и органами попечительства Назрани. Детей, по ее словам, несколько раз забирали, но мать к этому относилась болезненно, так как очень любит их. Семья неблагополучная, но полная, подчеркнула Черкиева. Родители не ведут аморальный образ жизни, не наркоманы.
Все, что было возможно по данной семье, мы совместно с ПДН по городу Назрани сделали. Да, мать непутевая, но за детей она готова была бороться. Вопрос с жильем тоже администрация решила. Детей определили в общеобразовательные учреждения. Когда мы передали детей в реабилитационный центр, она обивала все пороги жалобами, чтобы детей ей вернули. Как только следственные действия будут завершены, соответствующими органами будут приняты меры. Я сама больше всего заинтересована по выявлению фактов нарушения прав ребенка. Родители всегда жаловались на невозможность улучшить условия жилья, отсутствие денег, поэтому приходится воспитывать детей в условиях антисанитарии. Но мать получает социальные и детские выплаты в размере более 80 тысяч рублей. Также в соцсетях появились переписки матерей других маленьких пациентов, которым по контексту доводилось оказываться в одинаковый период в больнице с Мадиной Даурбековой. По их словам, мать за больными детьми не смотрела, и в больнице за ними ухаживала ее старшая несовершеннолетняя дочь, а сама мать лишь изредка появлялась. Когда я со своей девочкой поступила в больницу, в пульмонологию, эту девочку Хадижу уже выписали. Она была уже дома. Ее братик младший, ему было 1,5 годика, и девочка за ней ухаживала лет 10. Ухаживала очень хорошо, очень ответственно. Мамаша это приходила, я видела ее где-то 2 раза. Правда, органы опеки считают информационные вбросы преувеличенными и излишне эмоциональными. Мать детей ждет 6-го ребенка и сама на этот период болела. Сейчас супруги с детьми проживают в арендуемой 3-комнатной квартире. Сотрудники мэрии помогли улучшить жилищные условия. Последний раз навещали семью за день до смерти девочки и в день похорон. Истину предстоит установить правоохранительным органам. Следственным отделом по городу Назрани Следственного управления СК России по Республике Ингушетия возбуждено уголовное дело по признакам преступления, предусмотренного частью 1 статьи 109 УК РФ «Причинение смерти по неосторожности». По данным следствия, 26 января 2024 года в детскую республиканскую клиническую больницу доставлена 5-летняя девочка с признаками химического отравления, от которого скончалась на следующие сутки. В рамках уголовного дела допрошена мать ребенка и врачи лечебного учреждения, назначены медицинская и химическая судебные экспертизы. Проводятся необходимые следственные действия для установления всех обстоятельств происшествия. Организована проверка Республиканской прокуратурой и следкомом. Отметили, что все обстоятельства и причины будут выяснены. Оценят работу органов системы профилактики безнадзорности и нарушений прав несовершеннолетних, своевременность и качество оказанной медицинской помощи, исполнение родителями своих обязанностей. Диана Дударова, Магаз 24.